Оп, що це в нас вже ранок четверга. Короте, от дивлюсь, як тут все. Ну, от, о, вантажник якось проще заїжджає. Заїхав, став, все у них готово. А малаші там от сюди-сюди їздять, там, тут паркуються, тут он бачить, що цей, цей переставляє, питається сунутися. сюди став один, каже, та я тут швидко. Суета на мелких машинах набагато веселіше. Вон моя пачечка загрузил. Так, деревянный рынок дали. Они уже закинул его избишку, прям такую стопочку бахнули. Сейчас он чуть-чуть лес. Правда, без стропов, но уже ладно. Проимпро... Импровизируем Так Теперь арматурку забираем И топчем Заказал резину Тоже через тикток Трошки меньший размер Как на передку 285 на 70 Бо у меня тут 305 на 70 стояла. Трошки выше будет и меньше. На пару сантиметров. Ну, естественно, будет целейше. Це вот это уже страшно, капец. И надеюсь, что дисбаланс, ну, короче, трусить машину вот так перестанет. Надеюсь, а там видно будет. Добуде. Вот так вот наслаживал USB это уже приехал, выгрузился, пустой Я только что такой марафон по обуховке устраивал. Это надо было бачить. Чтобы этот обратно на металлобазу еду грузиться. Он там щиты возил. Что я только не возил, короче. Но это было весело. И я как не приеду в обуховку, то на дождь заходит, то то этот, как его, то ли уже моросить потроху. Я уже боюсь сюда ездить, как каждый раз намокаю. Все, мчусь, а теперь обратно на металлобазу. Это, блин, черти куда ехать. в принципе, иду по графику. Сказал, что буду к трем, значит, буду к трем. Короче, примчался я обратно на металлобазу, на Викант. И вот разница, получается, дым-менеджер, и он там, ну короче, за наличку что-то крутит. Короче, ихня тема. Проезжаешь моментом, раз-два, все загрузилось, шевелится, все дела. Сейчас проезжаю, по безналу все это. А вы кто нахер такой? А где а ваше письмо? И прочая фигня. Короче, пока записывал подходы кладовщик, каже, а ты кто? Я говорю, такие-то, такие-то. Кажи, давай быстрее. Потому что надо этот... Я говорю, да я же не виноватый, И никто не знает, на кого я гружусь. Короче, тоже звонит. Каже, я до дома, до жінки хочу, давай ты быстрее шевелиться. Вот такие дела. Так что, стою в очереди. <сélve> Загрузился. <сélve> короче, дело к ночи. Пока, короче, вот эта вся возня бумажна туда-сюда. Это два часа в грав, стопудово. А, сделал бы заказик быстрее, я вообще по один заказик сделал. Ха, обидно, обидно. же обидно, блин, 2 э, этот, не зарубил. Саня отдал заказик. Короче, железячки привозил. Строили мы тут с вами. Дебела так контента и снимала на этот. Э, скажите мне, скажу вам. Сейчас. Сейчас обережно розочки объезжаем. А палубку мы сюда возили, и с Максом, и Олька тут довозила. Это года два назад, наверное, 30. уже. Ох, и время летит. Это ужас. Тут вроде бы недавно только один манипулятор был. А это уже, блин, один продал, другой уже загонял, как узбеки ШК. Третий купив тоже этот. Сдеваюсь над ней по полной. Да, время лететь страшно. Короче, что-то расшевеливается. И это очень, очень хорошо. Значит, будет работа. Недалеко, тихо, спокойно. Можно будет работать. Вот так вот. Ехал до дома, чуть ли не забыл, что пацанюре пообещал в дачах тут у нас по райончику просто две крышки кинуть на яму сливную. Вот это выезжаю теперь. Надо было помучиться заезжать задом, чтобы уже стартануть потом. Нет, залетел. А теперь вот это не спеша выезжаю задним ходом. В принципе все норм, но тесновато. Там в двух местах Нужно зеркало вывернуть Там у Салтовска Как раз по, по сторисам э, Видно что он В Чигирях катается Ну и я он такой же Вроде бы да В разных городах А задача те же сами стоять Ну в принципе у вас всех пацаны Такие же сами задачи стоять на манипуляторах Да и не только на манипуляторах а виноградик. Перестарался, да? Да, о, вот Хуже, когда правое зеркало вывертает. Ты его, чтобы потом поправить, надо останавливаться и идти отворачивать руками. Мы с вами эту будку привозили зимой. Короче, памятает я за печку или кран печки казал. Все-таки Все-таки полизом. Не знаю но полизом. Я думаю, это перколы реально. Что там у нас все гуд? Моин, бедолага уже плакает. Просят, чтоб его сделали. Бачьте. так что будем делать разбирать там пивторпеды ну я думаю якось, якось залезем а наверное завтра отрубим и полезем в общем оп и пятница вазы его арматуру не снимал был этот а там частники и скажем такие якісь пугани я на телефона не доставал Я мечуся, зараз на Мерсику цепляємо люльку, їдемо робимо і розбираємо торпеду, дивимося звідки воно падло тече. Так що погнали. Так, чисто люлька я работаю. Дерево до проводів достає Чистим Так, я тут малясь розібрав <гуми> Совсем чуть-чуть І -чуть. дивлюсь У мене радіатор даже не намекает на то, что тих ты. А вот кран, там он лужа. Такая дебела лужа. Будем сейчас его снимать. Чтобы вы понимали, это все выглядит вот так вот. Чтобы туда добраться. Совсем трошечки, да? Так то херня. И вот так вот, чтобы туда добраться. Как-то так. Слава Богу, что у меня есть донорская печка. В ней стоит еще 92-го року кран, який ну не только сейчас то все дело тут чуть-чуть на гермет и все будет хорошо может даже новую резинку сюда подкину а, аж теперь цикаво что там у меня потекло чего пошли снимать я уже на шланге тоже тут именно такой секс был раскрутить эти хомуты если бы бачок не снимал я бы наверное прикололся. Ой-ой-ой, чуть ли не выпал. Опа. Короче, пробуем. Ой, пробуем разобрать. Короче, Зламано. Вот так, наверное, видно будет, да? Чи не взломано, что оно тут? Что оно тут, как резинка идет? Что оно такое? не знаю. Наверное, тут было около склеено. Но дужин давным-давно зламано. Все, бачите, тут даже дози... Гляньте, на кран. Оп. Полностью закрывая. Чуть-чуть больше, больше. Вот, ну, типа полный, это вот так. Зачет, конечно. Я поражаюсь того, как раньше немцы это все делали. А это какого року? Это уже миняный, Чи не? Черт его знаю. Но прикол, да? И тут взломанный был в вечность. Короче, пришлось еще выкрутить, разобрать. А все, тут э, воздухоканал. Чтобы вот сюда нужно было добраться. вот такие дела. Я, наверное, понял, как его сломали. Или когда обхали саму печку, или, или, может, может быть, меняли колись тут кран. Потому что пока ты ее полностью не зируешь, не вверх, ты нормально не всунешь его вот сюда. Ну вот не залазит он и все. Вот такая фигня, малята. Короче, думал, вот эту херню тяжело вставлять. А вы вот эту попадите, вот тут. Короче, вот этот угол падает вниз и все. И хоть ты головой бейся, блин, не влазай. Ну, я и надурил. Зарубил такого крючка. И все нормально у меня получилось. Так, собираем все назад. По чуть-чуть. Не спеша. Сколько маленьких нюансов. Прикольчики. И все как фигни. А это проста машина. Зроблена за часы динозавров. Слушай, это довольно таки быстро сбирается машинка. Класс, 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 и все готово, все на месте. Короче, под капот железу ставить все. Прикольно, мне подобается. Короче, заехал на шинку, забрал колеса. Все хорошо бы, но есть маленькое но. Вот такое. Насяло прям под ноги звезду из крана то крепко там прям именно вот вся качелька до переключатель прям оттуда во блин Аллее. сейчас уже куплю дистиллата съезжу уже все этот ну короче доделаю все и от и буду заказывать новый кран а вот так начала разваливаться старая резина что, собственно, и полез менять. мастер он же корду. Хана. Хиры знает, хват хватает той резины. Ну, надеюсь, что покатаемся. Короче, новые подкрадули. Поехали плакать-то солом, блин. Теперь аж до каравана. Сейчас здесь, блин, встану или короче, сейчас. Сейчас буду по пути думать, как решать дальше. Вроде на променный шов. Этот кран. Если, если запчастист не придумаю ничего, то перекрываю, короче, печку, кольцую и жду новый кран. Потом поменяю. Самое обидное, это, блин, разбирать всю торпеду. Падла. Не знаю, с колесами грубанул, не грубанул, ну, решил уже поменять и не знаю, что я выгадал, правильно, или неправильно с этим, неко. то, что взял бэушку. Ну, поживем, побачим, правильно. В общем, что сделал, не кольцевал, ничего, взял всю крышку, взял стяжку. Сложил ее вдвое, ну чтобы она под клапан легла. И закрыл. Все, я с системой убрал давление. И можно еще трошки поездить. Потому я уже на караване. На этот на Таха сервисе. Сейчас, сейчас, сейчас. оп -пля. Сейчас мне малюють новую бумажку. Так, кто с меня, чи не с меня? Ну, короче, придется вымывать все нафиг и этот. Так еды нормально. только уже тахограф старый. Короче, подскажут как его корректировать. И буду, блин, по навигатору, короче, подкручивать. А вот такая вот фигня. Так вроде бы колесики ничего. Теперь у меня в одном размере вся машина. В принципе. Вроде бы и непогано да? По тяге я бы не сказал, что он лучше стал. Там 2 сантиметра разница, так что я его не почувствую. Вот такие дела. Короче, благодаря воздушной тревоге я спидометр хрен сегодня настрою. Фу, как оно жарко ехать с печкой. Я только закрываю печку, и оно начинает даже без давления, короче, лыть салон. Так что печечка на включена. И Тёмочка шпары. Грии, крашенки. Так, ну прям вообще любопытство ж мое. Немая мышь. Короче, устя эта резинка. вот ну, она яка. Бачите? Порепана. Вот это, если разломать, то можно до нее добраться. Ось тут у нас стоите вот так. Ой. Ось так стоит. Ось вот такая фигня. Перекрывает осол. Вот, Ну, это то, что старый кран. Это то, что я вчера вытянул. Вот его номер. Если кто будет шукать. И... Кран аж будет в понеделок плюс. Так что кольцую, соединяю то все дело. И катаемся там трошечки. А сегодня уже там банька, все дела. Дождик, конечно, на улице. Но я думаю, это нам не дуже будет велика помеха. Так что, короче, вот такие видео у нас получилось. Шановный панство, хай вас, береже Боже, не попадается вам такие запчасти, домашние, какие вы думаете, что они хорошие. Все. На связку. Лайки, подписки, комментарии не забывайте. У нас же там чуть-чуть не хватает до 2000. Ну, как бы надо развивать темку. Все. На связку.